самому дирижировать. Ну, давай сядем. Ну, что ты хотел такое? Ну, я хотел поговорить. Ну, чего поговорить? Ну, да, давай говори. Ну, чего там у тебя? Ну, вы посмотрели процедуру, которую я вам принес? Ну, партитура-то еще нет. Да ладно, холодно. Ну, чего, как камин не работает, руки дрожат. А они не понимают, это квартет тоже, блин. Я им, а они вот совсем другое. Ну, что тебе там, ну, говорит. Ну, я хотел бы узнать по поводу своей партитуры. Ну, партитуру, вот камин не работает там. Ну, партитуру, хорошая партитура. Хор, это черт, блин, этот самый, как их называют, помоги, давай сейчас отодвинем, чтобы он пришел, сказал работать, он не работает, а как, трубочисты. Их еще там за пуговицу держат, этих трубочистов. Ой, как сказать. Ну смотри, вот все, казалось бы, да? Ну, камин красивый, все эти щипцы там, все есть. Уголь, все, угля, все, поджог там. Тяги, ну что он, блин? Ну, надо прочищение. Прочищать, вот, наконец-то, скотины, ну, здравствуй, блин, почисть эту хуйню-то, блин, я мерзну, как я могу дирижировать-то, как я могу писать, давай, инструменты принес, уголь-то есть, чисти, чисти, ну что, может на крышу, тебе что, ключ что ли нужен? Да, на 16, на 17. Ключ от крыши, чтобы ты гирь у тебя есть, там, прочистить, как уже ты трубочистый почистил. Ну сверху, я бы сам. Ты музыку не напишешь, а я камень не пишу. Ну, чистый камень. Смотри, это хуйня такая, Ему нет, в этом разбираться не надо, почисти. Вот давай там пошуруй что-нибудь будем, что-нибудь сделаем. Да мне это надо, поднос-то суешь, или не надо? Давай, поработай, я тебе заплачу. Я заплачу. Кто так, блядь, за камином идет? Сначала чистка. Это пиздец какой-то, ты посмотри, ёмный. Кто у вас это, блядь, делает, а? Меня это не интересует, давай чистить все. Ну, Вот так вот. О какой музыке может быть речь? блядь, засрали. Когда не делают тепло. Вы сюда сырнули ее. Да ладно, мне нужно репетировать. Разрешите. Камин. Прочистить. Приятно. Однажды ехал с композитором. Он говорит, у меня это контрапункт. А что такое контрапункт? Контрапункт. Пунктум, контрапунктум. То есть точка против точки. Это как? Ну, это когда две ноты сочетаются в музыкальном пространстве. Ну, две или более. Сильно. Может быть, и семь. Так, и что? Сочетаясь в неком пространстве в одно время, в вертикали, они создают гармонию. Приблизительно как, скажем, есть некая линия музыкальная, мелодия. Мелодия состоит из многих точек пространства. Она создает кривую. Есть другая мелодия, которая тоже создает свою кривую в этом же пространстве.
Вот во времени иногда эти точки совпадают, то есть эти ноты. И создают гармонию. Это и есть контрапункт. То есть точка против точки. Контрапункт. Ну да. А что же